Если порошок-автомат хранить в открытом месте, в контакте с воздухом, со временем эффективность пеногасителя будет снижаться. И порошок для машинной стирки начнет пениться быстрее, приближаясь по свойствам к порошку для ручной стирки. Главная причина – испарение и окисление. Когда порошок стоит в открытой пачке и неплотно закрытой коробке, летучие компоненты пеногасителя начинают постепенно испаряться. Кроме того, эти органические соединения могут окисляться под воздействием кислорода и воздуха, особенно если в помещении тепло и влажно. Это меняет их химическую структуру, и они теряют свою эффективность. Пеногаситель не самое стабильное вещество в составе порошка. Чтобы он работал как задумано производителем, нужно плотно закрывать пачку или коробку после каждой стирки.